реальности и перспектив. Не секрет, что христиане и мусульмане среди татар издревле живут мирно. Особенно это видно в Казани, и в современной Казани, и в советское время это происходило. Действительно, мусульмане и христиане свободно общались, очень уважительно друг к другу относились, и никаких конфликтных ситуаций после перестроечного времени не происходило. Конфликтные ситуации были связаны в первую очередь с влиянием салафитских направлений ислама, агрессивных. И, собственно, до их появления в России, до экспансии салафитских направлений ислама, которые начались с Кавказа, в первую очередь с Чечни, и в дальнейшем распространились по всей Волге и по всей России. Собственно, до этого момента никаких конфликтных ситуаций в Татарстане среди татар-мусульман и татар-христиан, и среди татар-мусульман и русских христиан, православных, конечно же, не происходило. Люди жили очень мирно, толерантно и относились друг к другу с большим уважением. Мне вспоминается, во время одной из поездок в Казани мы беседовали с инокиней, духовным чадом владыки Анастасия тогдашнего, когда она рассказывала, что она знала татарский язык, что очень часто татарские бабушки, видя ее в иноческой одежде, очень одобряли ее выбор и говорили: «Яхшы юлблян барасун кызым», «хорошей дорогой идешь, доченька». И это действительно так. То есть люди понимали и уважительно относились к выбору веры как таковому, а не конфессиональному. Что же касается диалога. Диалог происходит на разных уровнях. Во-первых, конечно, это уровень самый простой, когда люди, простые верующие, непосредственно общаются друг с другом и имеют возможность говорить и о вероучительных проблемах, и, собственно, о простых бытовых проблемах и вопросах, которые по сути у верующих православных и верующих мусульман очень схожи. Скажем, мне вспоминается одна моя паломническая поездка в Нижний Новгород, когда я с группой студентов, своих слушателей и других туда приезжал, и мы достаточно много общались с мусульманами нижегородчами. В силу того, что я сам этнический татарин и вырос в мусульманской семье, и отец мой достаточно известный человек в мусульманской среде, я довольно хорошо знаю лично достаточно многих видных религиозных деятелей мусульманских. В тот момент мы были у муфтия, тогдашнего муфтия Нижнего Новгорода, Умар Хазрата Идрисова. Он очень радушно нас принял, напоил чаем, накормил сладостями татарскими. Очень, меня, естественно, узнал. Никаких осуждений касательно моего выбора христианства, православия я от него не услышал. Было лишь уважительное отношение к моему отцу и очень теплый радушный прием. Но что интересно, после того, как нас познакомили с, в кавычках, прихожанами, так не принято говорить, наверное, у мусульман, но тем не менее с прихожанами мечети Нижнего Новгорода, и мы достаточно долго общались с прихожанами мечети. Как выяснилось, личное, бытовое исповедание веры оказалось очень близким и понятным. Так скажем, они рассказывали о том, как трудно им совершать намаз в доме в окружении неверующих родителей. Как трудно им выполнять предписания шариата на работе, скажем, в окружении людей, которые их не понимают, скажем, не есть свинину
свинину, не выпивать, да, поститься в Рамадан и так далее. Вот, ну, скажем, та группа православных, которая со мной ездила, тоже, собственно, делились такого же рода проблемами, поскольку мы знаем, что в постсоветской России достаточно, были гонения и на все виды религии, да, в том числе и на ислам. Вот, тоже люди православные, принявшие веру и оказавшиеся в окружении атеистических семей, испытывали те же трудности. Возможность поставить икону, возможность иметь красный угол, возможность совершать утренние и вечерние правила, ну и тем более воскресный день, который, с точки зрения постсоветского человека, свято должен быть предоставлен семье, пойти на богослужение. Ну и так далее. Выяснилось, что проблемы схожи и близки. Ну, к слову сказать, нам организовали поездку по селам Нижегородчины, в том числе вот и народственные Динары, мы были, да, в селе Сафаджай, были в селе Медяны, которые сами татары называют Медина по созвучию с главной святыней мусульман. Вот, в том числе, скажем, в селе Медяны в мечети имеется достаточно интересный музей узников ГУЛАГа, музей мусульман узников ГУЛАГа, где имеется музей восковых фигур, где в виде восковых фигур реконструировано помещение камеры, в котором находился один из известных мул, красноармеец его охранявший, ну и обстановка камеры тоже реконструирована. Вот, то есть это тоже нечто объединяющее татар-мусульман и татар православных, да и вообще мусульман и православных, скажем, гонения в советское время, потому что также нам показали мемориальное кладбище, которое сейчас сделали местом такого вот паломничества мусульман, где были репрессированы тысячи мусульман, открыто исповедующих ислам и не хотевших отказываться от своей веры. Вот. Что же касается диалога. Необходимость диалога, она очевидна, поскольку образ врага в мусульманине, да, либо образ врага с точки зрения мусульман по отношению к христианину, тем более в стране, где и та, и другая религия являются государственными, как уже сегодня говорилось, и как есть на самом деле, совершенно недопустим. Проблема бывает лишь в тех случаях, когда мы видим крайние фундаменталистские проявления ислама в мусульманстве, либо и в православии есть крайние крылья, крайние течения, которые, скажем, могут как-то негативно говорить об исламе в целом. Не негативно говорить о, скажем, фундаменталистских направлениях ислама, а об исламе в целом, что, конечно же, неверно, насколько мы знаем и понимаем, поскольку сейчас мы поговорим о богословском обосновании диалога, да, то есть мы понимаем, что и ислам, и христианство, и православие в нашем случае, и ханифитское направление ислама, преимущественно распространенное на территории России, имеют общие авраамитские корни, имеют значительное количество общих пророков, много общего имеют священные истории, что имеют заповеди и религиозные установления схожие, либо совершенно идентичные. Вот. И это позволяет и мусульманам, и христианам не просто вести диалог, но и достаточно активно сотрудничать в области гуманитарной, в области в борьбе то, что христианство называет в
враждой мира сего, да, то есть в противостоянии пропаганде распущенности, пропаганде насилия, пропаганде абортов, да, разрушение, в противостоянии тому, что как бы семейным ценностям, которые одинаково ценятся как в православии, так и в исламе. Все эти вещи могут быть предметом как бы совместного труда и мусульман, и христиан. Ну, кроме того, можно сказать и несколько смелее, поскольку так и ислам, и христианство говорит о едином Боге, о Творце этого мира, о судном дне, и, ну, может быть, кто не знаком с этим, мы знаем о том, что мусульмане особо почитают Ису Масиха. Ну, нужно однозначно сказать, что мусульмане не признают Иисуса Христа Бога, человеком и Сыном Божьим, они считают его одним из пророков. Вот. И это кардинальное и принципиальное различие ислама и христианства. Здесь не следует ни носить розовых очков, вот. То есть это нужно хорошо понимать. Вот. Но тем не менее, ислам говорит об Исе Масихе как величайшем пророке, как о чудотворце, как о том, кто воскрешает мертвых. Более того, мусульмане точно так же, как и христиане, ожидают второго пришествия Исы Масиха в последний день, в судный день. И он для них является вестником судного дня. Даже вот в Дамаске есть мечеть, один из минаретов мечети Дамасской Амиядов посвящен Исе Масиху, ну и по преданию считается, что он, во всяком случае, мусульмане ожидают его пришествия.